Всем привет! Я рада приветствовать вас на канале Элистар. Сегодня хочу посмотреть расклад, какие события вас порадуют осенью, что порадует вас осенью. Хочу сделать 5 событий. Вы можете загадать 1, 2, 3, 4, ну и 5. События, которые вас порадуют. Сроки можете тоже загадывать сами, но лучше всего на ближайшее время, да. Как вам удобно, как вы хотите. Ну и давайте будем смотреть. 5 событий, которые вас порадуют. Что это будет? Первое событие, которое вас порадует. Второе событие, которое вас порадует. Третье событие, которое порадует. Четвертое событие, которое вас порадует. И пятое событие, которое вас порадует. Если хотите, загадывайте варианты. Ну, а в принципе предлагаю посмотреть все события. Я думаю, что они могут проиграться. Ну что ж, давайте смотреть будем. Будем смотреть. Итак, первое событие, которое вас порадует. Связано оно будет, скорее всего, с какой-то материей, возможно, с деньгами. Давайте будем его раскрывать. Первое событие. С чем связано? Да, но чем она порадует? Большой вопрос. И в итоге. Так, я не знаю. Сейчас я не знаю, входит это все у меня или нет в камеру. Но смотрите, здесь такое событие, одним словом, не получится объяснить. Но здесь, смотрите, здесь связано с деньгами то, что произошла как будто бы неприятная какая-то ситуация. Вы попали, скажем, в какую-то зону некомфорта. Более того, непонятно, как из нее выходить. Она может быть связана либо с организацией, с предприятием, с какой-то структурой, может быть, с деятельностью, знаете, как со своей империей. А также это может быть связано конкретно с мужчиной. И данная ситуация как будто бы идет судьбоносная, то есть для того, чтобы вы развернули свою лодку и направили свое движение совершенно в другую сторону. Данная ситуация, она будет изначально восприниматься очень сильно как негативная, потому что будете ощущать потерю энергии, потерю ресурсности. И в принципе здесь как будто бы даже денег, и нужно реагировать быстро, и нужны будут свежие идеи, и нужно будет где-то искать шанс на новые возможности. Вот здесь такое как будто бы идет, знаете, как нужно будет что-то делать.
Но данный тупик этой ситуации разрешится. И он разрешится, знаете, путем того, что нужно будет, либо вы здесь к какому-то специалисту обратитесь, который вас может направить, где взять данные ресурсы или найти ответ, либо к специалисту здесь может быть прям действительно локально. Там, например, вы пошли к юристу и узнали, что делают в таких ситуациях. Либо, может быть, сами вскрыли какую-то тайну или узнали, как это работает, или, знаете, сделали какой-то срез, который, может быть, до этого был под грифом секретностью, и вы узнаете, как дальше вам действовать. Вот такое вот. Одним словом, какая-то информация, либо какой-то человек может эту ситуацию исцелить, помочь. Но само по себе событие, да, скорее всего, связанное с деньгами, с какой-то материей, изначально может поставить вас в некий тупик. А вот здесь как будто бы утечка будет энергии, утечка ресурсов, но здесь либо человек, либо информация потом это все восстанавливает. И еще, как если смотреть по задачам, то здесь у нас старший аркан суд, да, судьбоносный кармический аркан, он говорит о том, чтобы в данной ситуации не надо расклеиваться, а просто посмотреть, что вам нужно повернуть немножко в другую сторону, или в другой где-то местности копнуть, или под другим углом посмотреть, или, в общем, именно здесь нужен какой-то поворот вам. И вот через этот поворот, возможно, через какого-то человека, здесь вы успокаиваетесь, да, находите удовлетворение в данной ситуации. Это первое событие, которое вас порадует. То есть вы выйдете из этой сложной тупиковой какой-то ситуации. Второе событие, которое вас порадует. Давайте смотреть. Второе событие, которое вас порадует. Да. Так, ну здесь такое идет, смотрите, здесь как будто бы вообще изначально у нас стоит карта действий, связей, возможностей и ускорения изначально. Вот. И что вас порадует? То есть был нарушен ваш покой, скажем так, душевный покой. Не было желания радоваться, не было желания видеть себя как человека изобильного и плодородного, что-то вот такое, как говорится, навалилось. Вот. И пред вами стоял какой-то выбор. Здесь нужно было решать какие-то вопросы. У кого-то с детьми, может быть, вопросы, у кого-то идут вопросы, опять-таки, касаемо денег, может быть. Вот. И вы понимаете, что, в принципе, вы заходите в некую какую-то рутину, и опять нужно что-то ожидать, что-то надо предпринимать, решать, и будете прилагать усилия к этому.
как говорится, балансируя на одной ноге, жонглируя и пытаться решить вопросы. Здесь вопросы могут быть именно бытового характера, связанные именно с четырьмя стенами. Здесь вот такие вот вопросы. Вопросы, может быть, у кого-то организационного порядка, каких-то даже, может быть, праздников, что-то такое вот здесь идет. И знаете как? Это все у вас будет, вот эта вот информация, она будет вас, конечно, уносить в какие-то темные энергии, в переживания, в какие-то вот именно рутинные. Здесь действительно может быть вопрос связан с семейными какими-то вопросами, с детьми, с бытовыми вопросами. И здесь давайте закончим, что же в итоге-то будет. Здесь как будто бы происходит у человека ситуация, знаете, как нужно пересмотреть форму зарабатывания денег или, например, рутинной какой-то своей деятельности. В общем, так, как было раньше, уже работать не будет. Здесь нужно как-то по-новому, по-другому. Вот здесь и приходят, да, какие-то нужно новые, свежие мысли по этому вопросу. Да, и вот здесь нужно... Здесь будет такое, что здесь нужно искать материю там, где вам нравится, и так, как вам нравится, и чтобы это вам было по душе. И из приятного это событие будет тем, что оно, в принципе, может развиться очень сильно быстро. То есть вы можете решить этот вопрос достаточно быстро, да. То есть если вы не будете отдаваться энергиям уныния, да, и возьметесь, да, своей хваткой за этот вопрос, то вы поймете, что да, действительно, так как раньше уже невозможно, что надо по-новому, по-другому, что что-то должно разрушиться для того, чтобы получилось новое. Так вот, новое это вам нужно обращать внимание, особенно для тех, у кого связано, например, с работой, с деятельностью, с деньгами данный вопрос. Здесь надо искать там, где нравится, и там, где вы будете получать эмоциональное удовлетворение. И из плюсов здесь это то, что этот вопрос можно решить быстро, на самом деле, не так, как вам кажется. То есть можно его затянуть на очень долго, а можно все-таки начать искать, звонить, рассказывать, говорить, спрашивать и найти ответ. Третье событие, да все то, да потому, все про деньги, да про деньги, все про деньги, про пентакли. Здесь будете как будто бы учиться зарабатывать деньги или думать, как это делать. Вопросы работы, вопросы зарабатывания денег. Здесь вот такое идет. Здесь коротко, даже ничего не буду говорить. Здесь тоже событие произойдет достаточно быстро. Через письмо, через звонок, через смс-ку, через ваш контакт какой-то, да, через именно социальную какую-то активность, но это также может быть письмо, звонок, знаете, как что-то, может быть, хотели, ждали, или сами будете активны. Здесь касаемо вашей работы или, например, тех же денег, здесь как будто бы идет одобрение. Вот знаете, как, например, если устраиваться на работу, то да, здесь вас берут, и вы, как говорится, полный вперед. Вот. Здесь что-то будет, некий прорыв, связанный с вашей деятельностью, с вашей работой или ремеслом, или именно с источником доходов. Здесь, как говорится, данный эгрегор, на который вы рассчитывали, он вас одобряет. Говорит «да», и, собственно говоря, вы отправляетесь в путь. Здесь очень хорошее вот это вот третье событие. Здесь получается
Но если коротко, то намечается какая-то дорога к деньгам. Так, это будет четвертое событие. Четвертое событие. Партнерство, союз, договор, какие-то теплые взаимоотношения между партнерами, друзьями. Посмотрим, о чем это. Что это за событие, как оно порадует. Так, здесь знаете как? Я вот так вот попробую вот это все убрать. Для того, чтобы было вам видно. Вот здесь четвертое событие, знаете тоже о чем? Смотрите, здесь такая ситуация происходит, что, скорее всего, деятельность какая-то, знаете, как вы получили какие-то раны от вашей деятельности. Либо вы пребывали в иллюзиях, либо вариант был какой-то не тот, неверный. Но одним словом, что-то здесь не заладилось, опять же таки, с социальной картой, именно с деятельностью, с работой, с бизнесом. Вот такое здесь идет. И здесь как будто идет вынужденный уход в перемены. То есть нужны будут перемены. И здесь нужен будет какой-то очень мудрый подход. Нужно это очень как-то обдумать хорошо и глубоко. Затем, знаете, как загореться какой-то идеей, понять, что не все потеряно, понять, что эти перемены, они идут во благо. И не надо здесь держаться за старое. Здесь надо применить какие-то действительно, может быть, философские, да, мысли, что если мы где-то что-то теряем, в другом месте мы можем что-то найти. И вы знаете, когда вы это все, как говорится, продумаете и поймете, что данная ситуация произошла для того, чтобы вывести вас на другой уровень, да, более, может быть, интересный, более, может быть, плодотворный для вас, эти мысли вас выведут к Солнцу. То есть ситуация проясняется, и здесь уже вам светит солнце. Светит солнце, значит, появляется полоса удачи и радости здесь. Понимаете, какие-то плоды здесь можно получать или удовлетворение. Вот здесь нужно как идти в сторону просветления данной ситуации, не зацикливаться на сердечных вот этих болях, что почему так, почему, за что, а именно идти в перемены. Да, и выходит здесь у нас старший аркан Маг, который говорит, что, но я бы прочитала это так, что все, что не делается, все к лучшему. То есть вы найдете более солнечные какие-то здесь перспективы. Опять же, если вы не будете бездействовать, потому что здесь не важно, сколько вам лет, 20, 40, 60, 80, здесь в любом случае нужно принять такую позицию, как некого ученика, и в этой ситуации чему-то научиться. То есть она пришла к вам как опыт, да? Принять это и, собственно говоря, взять опыт, взять какую-то мудрость из данной ситуации и выйти в прояснение. Таким образом вы встанете на полосу удачи. Я думаю, что двойка здесь чаш как раз знаменует о том, что все-таки, да, какой-то здесь будет либо договор, либо союз,
либо какая-то здесь именно взаимосвязь, скорее всего, я так думаю, по какой-то деятельности здесь будет вот так вот, скорее всего. Поэтому четвертое событие. Здесь тоже идет, получается, как через некое преодоление, да, как говорится, не было бы, как там, скажите мне. В общем, эта ситуация произошла в данном случае во благо, да, для того, чтобы вы здесь вышли на другой немножечко уровень игры, где вы будете уже магом, да, и на какую-то свою полосу удачи уже. Поэтому здесь не падать духом, полный вперед. Здесь маг, вы справитесь с ситуацией. И пятое событие. Пятое событие. Кто-то здесь закрылся в своей норке, в 4 стенах. И занимается накопительством, да, или экономит, да. Ну-ка, о чем? Ситуация все то да потому какая-то пошла сегодня, знаете. Вот как будто про одно и то же все позиции здесь говорятся. Здесь человек приобретать будет какую-то новую структуру. То есть здесь нужна какая-то свежая мысль, вот знаете, как свежий кислород или что-то вот новое, новое веяние такое вот здесь, знаете, нужно будет принять решение о том, что все-таки здесь либо кто-то будет сбрасывать с себя тяжесть груза, который он тащит, либо все-таки уже его скинул. Вот здесь будет такое. И человек здесь уходит в новое или по-новому начинает заниматься чем-то. Здесь такое, здесь именно все. Я скидываю себя груз тяжести, обременений, и кто на мне там ехал, все, слазьте с меня. И здесь, как, знаете, вы цепляетесь за то, что вам все-таки приятно, не то, что вы должны и надо, а то, что вам приятно, и таким образом здесь как будто бы выходите при помощи, может быть, поддержки своего рода даже к деньгам, к благополучию, то есть к изобилию какому-то, к плодородию. Потому что именно через вот эту вот энергию принятия приятного у вас могут появиться деньги. Смотрите, может казаться, что это какая-то элементарщина здесь, но на самом деле здесь очень глубокий смысл, который, знаете, в чем здесь заключается? В том, что вот этот вот режим экономии, он же ведь неспроста у вас возник. Знаете почему? Потому что вы здесь тратите энергию. Кто-то тащит, может быть, своих детей, там, может быть, как-то, знаете, к этому вопросу неответственно относится с той стороны, что, наоборот, гиперответственный человек, что даже не замечает его, это вообще ноша не его, и он тащит одного, другого, третьего, там родственников, или, например, находится на работе, которая ему не нравится. Вот это вот все. А когда человек занимается тем, что ему не нравится, когда человек коммуницирует с людьми, абьюзерами, вампирами, просто с человеком, которым не очень-то хочется общаться, человек теряет очень много энергии. Энергия равно деньги. Когда человек теряет много энергии,
он может терять и, в принципе, хороший заработок или не может найти достойный источник денег, да, источник заработка. Вот. И здесь получается, что человек по-новому здесь начинает мыслить, или, знаете, как сама судьба дала такой хороший пинок, чтобы человек не насиловал себя на нелюбимом месте или с нелюбимыми людьми и на нелюбимой работе. Это может восприниматься достаточно агрессивно, да, как не агрессивно, а негативно, да, что Вселенная как-то с агрессией на меня настроена. Но это выведет вас совершенно в новые энергии. То есть, избавившись от таких людей или от такой деятельности, которые поедали у вас энергию, вы выходите на новый уровень, и тем самым у вас появляется сила и задор заниматься тем, что интересно, или найти это то, что интересно, и вы выходите здесь к другому достатку, да, то есть, например, вот здесь вы терпите, тащите, и у вас здесь 4 пентаклей, то есть стабильность есть, но вот, как говорится, только-только. Когда вы скидываете с себя вот это все вот это все, которое вами питалось, вы переходите здесь, пожалуйста, здесь и 10 пентаклей, и королева пентаклей. Потому что здесь начинаете генерировать энергию уже для себя. Вот таким вот здесь образом. Вот такие здесь происходят чудеса. На самом деле эти законы, они действительно работают. Вот такой вот здесь подарочек, вот такое здесь событие в 5-м варианте. А я всем желаю удачи, денег, любви и благополучия. У меня все. Пока-пока.